сообщениям с востока Украины, кажется, уже в общем все привыкли. Бои идут каждый день. Но на этой неделе под прицел украинских военных все чаще попадают жилые кварталы. Красный Лиман, Донецкая область. От прицельного огня пострадала местная больница. Вот следы от пули и выбитые стекла. Решение эвакуировать пациентов персонал принял буквально за секунды. А это уже Луганск. В зону боевых действий превратилась территория возле областной администрации. Погибших, а это 8 человек, хоронили в четверг. Ну, если в Киеве в этом обвинили своих противников, то сторонники самопровозглашенной Луганской Народной Республики уверены, все дело в украинской авиации. К тому же в интернете появилась запись переговоров летчика, который, судя по всему, и обстреливал город. Наблюдали с земли? Только что выполнил. Самому оврагу. Пусть земли подскажет, правильное направление было. Пусть земли подскажет, правильное направление было. Рядом жилые кварталы. Рядом жилые кварталы. Правильное направление было. По посадке, то рядом жилые кварталы. Там рядом. Есть несколько машин. Еще раз повторяю. Но мы обратились к военным экспертам с просьбой прокомментировать эту запись. И вот что нам сообщил летчик-испытатель Михаил Марков. Он начинает уточнять, и это уже понятно, что результат работы будет какой-то непонятный. Есть основания предположить, что все-таки парень понимает, что ему потом с этим жить. Как ты будешь жить? Одно дело работать по преступникам, а другое дело работать по гражданским. Даже если это зомбированный человек или там употребивший, обработанный там психологически, все равно понимает, ему потом с этим жить. Отмечу, что не просто на юго-востоке Украины приходится и нашим коллегам 24 часа в сутки. Они выходят в прямой эфир и спасаются от пуль. В эту пятницу под Славянском Нацгвардия задержала журналистов телеканала «Звезда» Андрея Сушенкова и Антона Малышева. Они приехали на Украину для освещения инаугурации Петра Порошенко. При них были аккредитационные документы от правительства самопровозглашенной Донецкой Народной Республики. Нельзя не сказать, что с Сушенковым и Малышевым обошлись так же грубо, как ранее с их коллегами из телекомпании Life News. На них тоже надели наручники и мешки на голову, а затем увезли на военном вертолете в неизвестном направлении. Ну, на этой же неделе журналисты телеканала «Звезда» выложили в интернет ролик. На этом видео они просят Петра Порошенко освободить своих коллег. Ну а чтобы призыв не остался неуслышанным, его записали на английском языке. Do not stand aside. Do not let people with a gun decide what information should be told. Save our guys. С призывом освободить сотрудников телеканала «Звезда» обратилась и Международная федерация журналистов. Их прошение также направлено президенту Порошенко. Надо сказать, за Малышева и Сушенкова вступился и министр обороны России Сергей Шойгу. Он поставил задачу принять все законные меры для их скорейшего освобождения. Добавлю, что мы переживаем за своих коллег. В Славянске уже почти месяц работает и наш специальный корреспондент Дмитрий Барбаш. Его репортаж о том, как живут люди в плотном кольце оцепления украинских силовиков. Вот так теперь выглядит окраина города. Дым от пожаров виден за десятки километров. Вот что сейчас представляет из себя въезд в Славянск. Асфальт буквально перепахан артиллерийским огнем. Везде лежат осколки. Рядом разбитые торговые киоски, сгоревшая автобусная остановка. И сама вывеска «Славянск» тоже вся посечена пулями. На линии огня сегодня не только блокпосты сторонников самопровозглашенной Донецкой Народной Республики, но и сам город. Особенно та часть, которая ближе всего к поселку Семеновка. Там всю неделю идут самые тяжелые бои. Ну, сначала началась как перестрелка, а потом уже, когда второй раз начали бить по поселку. А там жил кто-нибудь в этом доме? В этом доме успели выехать люди. Конечно, жили. Буквально на днях уехали. Еще же он горит. Как только выстрелы затихают, людям на помощь спешат пожарные. Кто-то бежит с ведрами, кто-то с огнетушителем. Сегодня здесь нет своего или чужого жилья. Сразу за пожарными на пострадавшие от налетов улицы приезжают защитники ДНР на черном джипе с портретом Че Гевары на автомате. Они ищут раненых.
Раненых, контуженных нету. Он сам контужен, забирайте. Про экипаж этой машины в Славянске уже слагают легенды. С шутками и под музыку они рассекают по передовой, объезжают блокпосты и все это снимают на видеокамеру. Это Саньонг. Рекстон. Это у нас Саньонг Рекстон, вооруженный танковым противотанковым гранатометом. Снаряды украинских военных бьют не только по частным домам. Этот залетел в детскую больницу. Что показать? Пожалуйста, наш снаряд, прямое попадание. Слава богу, что не взорвался. Выбило все, что можно. Стену там побило. Тут кабинет приема больных детей инфекционных был. Теперь все стекла повылетали, все шикарно и хорошо. На этой неделе Славянск остался частично без света и воды. Артобстрел повредил линии электропередачи, водопровод. Некоторые улицы на время превратились в реки. Не побриться. Видишь, с бородой хожу, без воды. Ну, говорят же, что ремонтируют. Будем надеяться, что побыстрее сделают. Уже надоело. Надоело, конечно. Ну что, вода, вот это вот. Ходила в торец за водой, но там где-то добыла, вот купила. Ну а что делать? Так на старости. Столько лет мы проработали. Мы что же эту страну строили, все делали. Мы же не хотим воевать. Сегодня в Славянске воюет сборная Донбасса. Так в шутку называют сторонников ДНР. В ее рядах не только жители юго-востока Украины, но и добровольцы из западных областей страны. Кто откуда приехал и кем был до войны, в окопах становится не так уж важно. Мы отбивали водителей, он утес работал, ПТРС, снайпер. Водилы, слава богу, он ушли в канаву в правую. Вот один из блокпостов ополченцев. О его местоположении мы говорить не можем. Скажу лишь одно, что отсюда до позиции украинских военных не больше километра. И вот нам ополченцы не рекомендовали вылезать за эти бетонные блоки. Поэтому пятачку даже в минуты тишины лучше передвигаться перебежками. Блокпост только что обстреляли. Бойцы обороны Славянска и рады журналистам, да показать нечего. Все в руинах. Уцелел только импровизированный алтарь. На войне неверующих нету, вспоминают про Бога, спасают свои души. Вот. Когда священника нету, бойцы сами здесь проводят молитвы. Тем временем в землянке кто-то режет сало, кто-то штык-ножом открывает консервы. На вопрос, почему они здесь, за всех отвечает голос из темноты. На камерный фонарь нас просили не включать. Я их сюда не звал. Они пришли на мою землю, на нашу землю, на землю наших дедов с оружием в руках. Я их должен встречать хлебом, солью. А вот это наш джихад-автомобиль. Принял последний бой здесь. Он уже успел вывести раненых на пробитых колесах, отвезти в Славянск. И когда приехал сюда, получилось вот это. Мина пробила двигатель машины. После войны обитатели блокпоста хотят поставить автомобиль на постамент, как памятник. Собака чудом уцелела. Чудом уцелела, он будто ухо оторвал, он бедолага. И как она выжила, вообще неизвестно. Эту ночь и все утро жители Черевковки провели в подвалах. Теперь там их жилище. После каждого налета целых домов в этом районе Славянска становится все меньше. Просто надоело. Вы не поверите, вот страх какой. А когда вчера бомбили, это было вообще. У нас такая истерика была. У нас все, вот даже в подвале как банки эти тарахтели. Родной дом Андрея был разрушен как раз этим утром. Пробитые стены, выбитые стекла и покореженная мебель. Оконные проемы мужчина заколотил фанерой. Но что делать дальше, не знает. Без понятия, хоть уезжай куда вообще. Все наши-то родители строили своими руками все. Тяжело очень. Похожие картины в соседних домах. Где-то разрушила стену, где-то крышу. Этой семейной паре, которая ждет ребенка, не повезло вдвойне. Она украинка, он русский. Вчера собиралась анализы ехать сдавать на декретные. А у нас же роддом вывезли в Николаевку, говорят. И говорят, и Николаевку бомбят теперь без понятия как. И его я не брошу, потому что и он не выйдет из Славянска, потому что на границе его военные без вопросов просто могут расстрелять и все, русские и все. Самые беззащитные на этой войне старики. Без слез про то, что происходит в их родном городе, они говорить не могут. В этом доме живут два пенсионера, два ветерана труда. Из 8 окон 5 без стекол осталось. Что это такое? Почему это? Откуда это?
С ополченцем Андреем мы идем фактически по передовой. Разговариваем про боевой дух и украинскую армию, бойцы которой, по его словам, в большинстве своем не хотят воевать со своим народом. Сколько случаев было, они своих-то убивали. Уже неоднократно вот жители... приказ. Да. Вот, с правого сектора контрактников убивали по много. И 70 человек, и 120 человек он на Карачуне расстреляли просто своих. Мужчина говорит, они будут стоять до полной победы. Но вот в чем она будет заключаться, мы договорить так и не успели. Тут уже... Стой. Вот одна мина. Таких мин здесь десятки, если не сотни, как и других боеприпасов. Вот такие вот интересные сюрпризы лежат сегодня на окраинах Славянска. Снаряд, выпущенный по городу. Даже сохранилась маркировка 76 52 85 А92. А рядом газораспределительные станции и жилые дома. А вот это вот дорога, по которой ездят машины. С каждым днем этой войны Славянск пустеет. Те, кто имеет хоть малейшую возможность, уезжают из города. Иногда бросив здесь все и оставив себе лишь надежду. Все уезжают, пока у кого есть родственники, кто может кого-то принять. Вот так вот много ваших знакомых, соседей уже уехали? Да, конечно, много. Но разве тут можно оставаться? К сожалению, нет. Но мы надеемся, что все-таки мы вернемся в свой город. Мы его любим. Проселочные дороги теперь стали дорогами жизни. Из Славянска люди выбираются окольными путями. Там, где нет украинских блокпостов. Остаются только те, кому просто некуда ехать. Дмитрий Барбуш, Николай Савчин, Влас Москвин и Полина Куприенко. Вместе из Славянска.